Друзья, всем привет! И сегодня на канале очередная распаковка. Прибыла телевизионная приставка, или как указано на пакете, HD Media Player, который я впервые заказал в магазине Gearbest.com. Есть свои особенности покупок у данного китайского ритейлера, который специализируется на электронике. Я еще не ознакомился, как работает система защиты покупателя в случае неполучения им товара. И вообще, существует ли такая здесь система. Второй нюанс этой сделки в том, что данное устройство я приобрел целиком на заработанные мной средства с платформой EPN. А это $80 89 центов. То есть свои личные сбережения я в покупку не вкладывал. И можно сказать, что досталась она мне почти даром. Ну, учитывая то, что зарабатывать на платформе EPN одно удовольствие, сидя дома на диване перед ноутбуком. Ссылка для регистрации находится в описании YouTube канала, а также в описании любого видеоролика. И товар прибыл из Китая в Беларусь ровно через 1 месяц. Продавец перед отправкой предоставил трек-номер и фото уже упакованного мелкого почтового пакета. Доставка и отслеживание трек-номера осуществлялись китайской транспортной компанией Рустон почему-то до Львова, после чего пакет потерялся на 20 дней. И если обратить внимание, обнаружим, что он был вскрыт, заклеен скотчем. Поверх известного мне трек-номера наклеена новая этикетка с другим трек-номером. Магазин оценил товар в $20, что есть гуд в условиях нового указа президента Беларуси. И весит он 455 грамм. Итак, вскрываю. Опа! Без подарков. Карманный телевизионный компьютер приобретался взамен уже немного устаревшему моему TV-боксу CS918 или Q7 на платформе Android. Данный компьютер работает под управлением Windows. Ранее цена на него превышала $120, но время не стоит на месте. На рынок попадают уже новые, более совершенные модели телевизионных приставок. Ну и поэтому цена, конечно же, падает. Ну и найти такой товар сейчас становится все сложнее. Я нашел его только на Gearbest.com. Ссылка в описании под видеороликом. На конец марта 2016 года его цена составляет $78 19 центов. То есть ниже даже, чем я приобретал. Как видим, поставляется телевизионная приставка Belink Pocket P1. Вот модель указана на грани. Pocket P1. В такой вот картонной розничной упаковке и комплектуется. Вот, пожалуйста, красный логотипчик. Сама приставка в пакетике. Вот такая она малюсенькая, с ладонь. Так, рамочка. Адаптером питания. И кабелем. С разъемами мини HDMI, HDMI. Ну, а также небольшой инструкцией. Даже не назвать это инструкцией. Это просто какой-то такой вкладыш с аксессуарами, которые переписаны. Все, больше здесь ничего нету. Друзья, оказывается, я ошибся. Здесь даже не вот HDMI кабель, вот мини HDMI кабель. А в этой приставке используется микро HDMI кабель. Отмечу также, что в этой приставке используется уже только полностью цифровой интерфейс. То есть, если у вас старый телевизор, здесь возможности подключить нет. Выход аудио и видеосигнала только через микро HDMI кабель. Карманная телевизионная приставка под уже известным брендом Belink. Построена на базе четырехъядерного процессора Intel Z3735F с оперативной памятью 2 гигабайта и памятью встроенного накопителя 32 гигабайта. Для сетевой связи используется двухканальный Wi-Fi модуль и Bluetooth 4.0. Слота здесь расположены на передней грани. Питается устройство от внешнего блока питания
с вилкой Евростандарта, которую можно опционно выбрать при заказе в магазине. Напряжение питания 5 вольт и током потребления 2 ампера. Подключается блок в micro-USB слот. Телевизионная приставка оснащена двумя слотами полноценными USB и для карточки microSD. Также имеется разъем 3,5 мм для вывода звукового сопровождения на наушники. Его корпус облачен в серебристый алюминий, на верхней грани имеется красный логотип и имя производителя. На нижней стороне только штрих-код и серийный номер. Ну так, приставка уже где-то около часа в работе, она слегка нагрелась у меня. Ну и также хочу обратить внимание на то, что здесь внешнего инфракрасного пульта нет. И возможности управлять с помощью инфракрасного пульта также нет. Так, все, я вошел под своим аккаунтом. Вот вверху показан. Так, клавиатуру можно пока ее скрыть. И открылось вот такое вот начальное меню. Операционная система Windows 8.1, по идее, должна быть. Итак, для работы нам доступна постоянная память 20,9 гигабайта из 32. Так, да, установлена Windows 8 по умолчанию. Windows 8.1. Модель Beelink P1. Процессор Intel Atom CPU Z3735F. Частота 2 ядра 1,33 ГГц. 2 гигабайта оперативная, 32-битная система. Предлагает обновить до Windows 10. Флешка объемом 2 гигабайта. Система форматирования NTFS. Устанавливаем. Так, система обнаружила данную флешку. Также здесь имеются MP3 файлы. Все считывается. Так, флешка объемом 32 гигабайта. Система форматирования EXFAT. Система также определила эту флешку. Так, и здесь какой-то здесь МКВшный файл, который система не знает, чем воспроизвести. Так, а здесь кодеков нету, поэтому воспроизведение видео формата невозможно, только звук. Вы посмотрите, как растолстел маркиз. Ну и подключим внешний винчестер. Объем его не помню. Возможно, и терабайт. Но знаю, что разбит он на 2 диска. Так, и уже вижу по морганию светодиода. Питания ему явно недостаточно. Поэтому придется использовать внешний адаптер питания. Да, система видит 2 диска. Видеофайлы, снятые на телефон, вполне себе читаются. Так, и подключим microSD карточку объемом 8 гигабайт. Тут система FAT32. Это из экшн камеры. Система также обнаружила эту карточку. Вот она находится. Так, текстовый файл и файл с изображениями. Все читается и с видео. Здесь видео в формате MOV-JPEG. Итак, первая перезагрузка после установки системы Windows 10. 25 секунд система загрузилась. Но обращаю ваше внимание, что язык системы вроде бы как английский, но часть каких-то пунктов меню переведены на русский. Так, доступна функция, возможность добавлять новые экраны, точнее рабочие столы или новые экраны вот дополнительные.
И здесь можно свои какие-то ярлыки выносить. Так, в принципе, для знакомства с операционной системой Windows на этом мини-компьютере есть такая вот закладочка, начало работы. Ну и тут все на русском языке. Вполне можно все почитать, ознакомиться. И я решил проверить поддержку обычного принтера. Таким образом подключил к приставке USB принтер. И попробуем что-нибудь напечатать. Ну, для этого с интернета скачаем какую-нибудь иллюстрацию, например, этого TV-бокса. Кстати, установились драйвера на Epson Stylus Photo R200 по умолчанию. Ну, попробуем напечатать. Встроенный графический процессор здесь поддерживает разрешение дисплея до Full HD от 800 на 600. Ну, поскольку у меня HD Ready телевизор, ну, как бы сразу определяет и рекомендует именно 1280 на 720. За рамки экрана выходит рабочий стол, хотя разрешение указано верно. Хоть и заявлено здесь установлен Bluetooth модуль 4.0 версии, но, не знаю, он мне не понравился. Передача файла MP3 файла длительностью 3 минуты и объемом 7 мегабайт, там 38 сотых. Это он передается уже, наверное, вторую минуту, а может и третью. Звуковое сопровождение возможно вывести через HDMI выход цифровой, на внешнюю акустику через мини-джек 3,5 и также подключить возможно Bluetooth колонку. Воспроизведение музыки через акустику телевизора, который подключен через HDMI кабель, и через внешнюю акустику, которая подключена с помощью мини-джека 3,5. Ну, вполне сносно. Но если мы подключаем Bluetooth колонку, то звук хрипучий какой-то, вообще некачественный. На мой взгляд, неправильно назвать устройство, работающее под управлением системы операционной Windows, как HD-медиаплеером или телевизионной приставкой. Скорее всего, это такой карманный компьютер, или я бы даже сказал, такой мини-системный блок персонального компьютера. Даже не мини-микро системный блок персонального компьютера. Именно устройства, построенные на Android, они больше подходят к определению как телевизионные приставки. Потому что они больше зашиты, ну, как бы предназначены для воспроизведения каких-то мультимедиа, игр. В устройствах на Android все приложения мультимедийные, которыми я пользуюсь, это Megogo, TV-Zavr, различные IP-телевидения, свободно можно закачать с магазина. Что касается данного устройства на Windows, практически все этих приложений в магазине мы не обнаружим. Все фильмы можно смотреть только из браузера. Так, например, в Megogo, если смотреть из браузера, то максимальное качество разрешения, предложенное здесь, 576 пикселей. В TV-Zavr, также который просматривает через браузер, возможно выбрать только стандартное и HD качество. И самое обидное для меня как видеоблогера, что здесь в маркете нет приложения YouTube. YouTube здесь тоже придется смотреть с браузера. Ну, хорошо, что только здесь разрешение предлагается вплоть до 1080p. Ну и вообще магазин или Store Microsoft мне показался значительно скуднее, чем тот же Google Market. Мощности встроенного процессора Intel вполне достаточно для работы в таком простом
видеоредакторе, как видеомонтаж. То есть вполне можно создать какой-то простенький фильм или слайд-шоу. И еще я решил вот испытать такой вариант. Я отключил адаптер питания от сети и подключил через Powerbank этот компьютер. Итак, запускаю. Ну что, смотрите, все это реально работает. Вот такой вот портативный компьютер. Для него достаточно только внешнего монитора. Ну, конечно же, и мышки. И у вас дома настоящий компьютер. Совсем малюсенький. Ну, такое устройство Belink Pocket P1. Я бы сказал, да, карманный такой мини-компьютер. Я думал, он заменит мне TV Box CS918, работающий под системой Android. Однако это не так. Все-таки устройство на Android это более подобно TV-приставке. Это же устройство скорее его не заменит, а дополнит. Ну, такой универсальный, миниатюрный, карманный, персональный компьютер. Спасибо за просмотр. Кому понравилось данное видео, ставим лайки. Подписываемся на канал. Всем пока-пока и до скорых встреч. Всем удачи!